Никогда не делай эту ошибку, когда чихаешь. Попробуешь сдержать чих, можешь повредить сосуды или мозг. Когда в тело попадает пыль или микробы, иммунитет срабатывает, и появляется чих. Скорость этого выдоха достигает 160 км в час, а в момент чиха дыхание, сердце и тело замирают на секунду, будто Аллах дарует тебе новую жизнь. Вот почему пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, сказал после чиха говорить «Альхамдулиллях», «Хвала Аллаху». Благодари Аллаха даже за один чих.